Мы сейчас находимся в квартире Андрея Глазунова, и сейчас более красивая картинка, что мы уже выполнили. Согласно регламенту нашей компании, мы сделали защиту МОП, сделали подготовку квартиры, защитили светопрозрачные конструкции, завезли материал, и согласно нашего проекта мы уже выполнили установку перегородок. Выполнили его из газобетона. Сейчас выполнена у нас бетоноконтакт и грунтовка поверхности. В следующем этапе работ мы вам покажем, как выполнена штукатурка, шумогидроизоляция, разводка отопления. Подписывайте, и мы расскажем о дальнейших этапах нашей стройки.